Недавно наконец-то купил моющий пылесос, и это, пожалуй, одно из лучших решений для дома. В комплекте целый набор насадок. Щетка для ковров, полов, специальная узкая насадка для труднодоступных мест, отдельная насадка для мебели и даже для мытья окон. Теперь уборка занимает меньше времени, а результат намного лучше. Чистый воздух, свежие ковры и никаких следов пыли, даже в углах. Моющий пылесос справляется не только с сухой уборкой, но и с влажной, легко моет полы и освежает ткани. И главное, вся грязь остается в воде, никакой пыли в воздухе. Удобно, быстро, эффективно, и теперь уборка стала в радость.